Анчи, вы правы. После ковида и длительного мучительного кашля, леченного всем вплоть до пульмикорта, меня спас супрастин, который валялся в аптечке, был принят от отчаяния. Все оборвал. Ура! Вот, понимаете, да, вот прекращение вот этого зловредного цикла, того, что уже давно патогена нет, а продолжает реагировать наш организм. Расскажите про отскок после приема скавиры паксловида, пропила курс скавиры, что теперь ждать? Да ничего не ждать, отскок он бывает без лечения, то есть у нас волнообразное просто течение заболевания, но если возвращаются симптомы немножко, они, как правило, не очень сильные, то есть как бы, ну, то есть в подавляющем большинстве случаев просто, ну, вы как бы себя второй волной почувствовали не очень хорошо, но потом через там 3-4 дня это устраняется. Ну, в общем, как бы не парьтесь, забейте, все.